my mind. The truth is so hard to find. Всем привет! С вами Excellent Moto, и у нас сегодня на повестке дня это разборка и дефектовка двигателя от мотоцикла Suzuki GSF 400. В простонародье Suzuki Bandit. Ну и в каталогах он тоже Suzuki Bandit. Так, мотоцикла у меня нет. Мне привезли мотор. Мотор привезли и 2 коробки запчастей. Попросили поменять маслосъемные колпачочки. Ну, как оказалось, то, что здесь не только маслосъемные колпачки, тут чуть ли не капиталка двигателя. Но это я пока что так утрирую. Сейчас будем разбирать, будем смотреть, что менять, что не менять, что требует замены, что не требует замены, собственно. Так, давайте взглянем на, собственно, на двигатель. Вот этот двигатель. То есть в таком состоянии он ко мне приехал. Так, сейчас уберу. Со снятыми уже крышками, с поднятой головой. Вот я сейчас залил раскоксовочку, чтобы удалить нагар с двигателя. Далее мы будем его мыть, будем отмывать от всей грязи и так далее и тому подобное, чтобы нам начать его разбирать, чтобы на стол не срать всей грязью и так далее. Первый внешний осмотр меня привел к тому, что здесь ушатана цепь ГРМ, то есть она растянута и вся с внутренней части покоцанная, погнутая, острая даже. То есть, ну вот видите, она клинит. А клинит она из-за того, что в натяжителе взяли и наварили башмак натяжителя цепи. То есть вот еще плюс одно тело. Это колхоз. Обязательно нужно будет менять натяжитель, цепь ГРМ. Ну и дальше мы вскроем, посмотрим. Также еще привезли 2 коробки запчастей. Здесь у нас головка вся в сборе. Во второй коробке у нас распредвал, болты и прочее. Начнем мы с того, что мы помоем мотор. Повторяюсь еще раз, чтобы он весь был чистенький. Вот сейчас я очищу весь этот нагар. Залил я сюда промывку инжекторных систем Lavor. Вчера я ее залил вечером. Вот, оставил на ночь. И сейчас я добавил в некоторых, в 4-м, по-моему, в 3-м и во 2-м. Нет, в 4-м и во 2-м жидкость еще осталась. Немного жидкости еще было. В 3-м и 1-м ее не было вообще. Это нам говорит о том, что она не только испарилась, не просто испарилась или выветрилась, а то, что она ушла через кольца. То есть кольца не держат. Это свидетельствует о том, что, скорее всего, еще у нас проблемы в цилиндропоршневой группе. Но все это дальше, когда мы начнем вскрывать весь мотор. Будем все абсолютно разбирать его весь по болтикам. Посмотрим, что там во внутрях. Вот. Не знаю, насколько продлится это видео. Вот. Может быть, это будет просто дефектовка и вручение его хозяину. Ну, в общем, посмотрели мы на мотор, увидели, в каком он состоянии ко мне пришел. Не знаю, будет ли это ролик полноценный по полному ремонту капиталки мотора, или это будет просто один ролик по дефектовке, по разборке и дефектовке. Может быть, на 2 растянем, то есть в первом мы разберем, а во втором мы будем каждую детальку дефектовать и проверять на работоспособность и ремонтопригодность. Если не все совсем плохо в моторе, то есть если обойдемся малой кровью, там заменой цепи, заменой натяжителя, там в лучшем случае подкинем колечки на поршня и больше проблем у нас не будет, тогда да, без проблем, почему бы и не отремонтировать, считай, на свеженьком моторе. А если там еще и проблемы с вкладышами, еще хуже и с коленвалом, то тогда это однозначно контрактный мотор. Хозяин согласился на полную разборку и дефектовку. Будем разбирать и дефектовать. Ну что, поехали. Начнем разборку.
отмыл немножечко мотор, сколько смог. Сильно не усердствовал, а так сколько смог. Так, я думаю, самое целесообразное это будет начать сборку мотора с удаления всех проводов. То есть вот всех жгутов проводов. То есть для начала я сейчас сниму генератор. Вот. Чтобы открутить генератор, нам понадобится ключ на 17, головка на 17 и гайковерт. Я надеюсь, откроется. Ставим на откручивание. Есть. Переворачиваем двигатель. Поворачиваем. Сейчас настроимся. Вот так вот. Так, откручиваем. With all the things that's going on, I lost track, I felt so strong. I got you on my mind, but something's been done wrong. Sometimes I've been thinking of what to make of me and my memories. Sometimes I've been thinking of, dreaming of what it could have been besides memories. 'Cause I said Куда ни сунься, везде вот такой трындец. Вот, пожалуйста, датчик уже оторванный. Вот. Вот эти два болта под высверливание. Придется их высверливать, вытягивать. Как бы не хотелось. Далее все, остается открутить магнит, корзину. В принципе, здесь больше откручивать-то нечего. Надо идти вниз. Сейчас попробую за кадром открутить эти два болта, чтобы их не высверливать. Опа. Можно пока что открутить. Не открутить, а даже снять. Просто снять цилиндр. Посмотреть, что там. Давайте так и сделаем. Так, здесь есть упор. Здесь у нас еще супруг.
Мотор немножко неудобный. Так, чтобы мы сначала открутим масляную магистраль. Она у нас под ключ на 14. Аккуратненько резиновой кияночкой избиваем. Без фанатизма. Аккуратненько, потихонечку. Не надо бить со всей дури. И только резиновой киянкой. Теперь вот такими движениями снимаем цилиндр. Вот так вот. Ну что, посмотрим на поршня. Так, давайте снимем прокладочку, чтобы она нам не мешала. Аккуратненько. Снимаем прокладку. Так вот, чтобы ее не погнуть. Ну, вообще в идеале ее надо менять сразу. Кто его знает? Вдруг хозяин скажет оставить. Вот она, собственно, прокладка под цилиндром, которая. Убираем ее в сторонку. Давайте взглянем на поршня. После вот этой удалителя, очистителя инжекторных систем. Сверху поршня как новенькие все. Прям вообще. Ну, по них ничего не упиралось, клапана не гнули они. Очень даже в хорошем состоянии. Так. И по краешкам тоже. Я бы не сказал, что есть какой-то дикий износ. Выглядит достаточно неплохо. Снимем, наверное, давайте-ка масляный фильтр. Подставить. Чтобы вам было лучше видно. Масляный фильтр прикручен на 3 болтах под головку на 9. Инструмент запачкали. Под головку на 10. Прошу прощения. Уже разнобой, неродные болты. Должны быть шпильки. Выпрыгнула резвая крышечка. Резвая осталась. Снять поршня. И открутить магнит ротор генератора. Ну, давайте пока что корзину открутим. Когда сняли блок цилиндров и начинаете что-то, какие-то действия делать, крутить, будьте осторожны, чтобы поршень не был вот в таком положении. Там не видно. Сейчас покажу. Чтобы не оставался вот в таком положении. Если мы сейчас еще чуть-чуть прокрутим, он упрется в блок двигателя и может поломаться.
всегда надо следить за поршнями, то есть чтобы они вот так вот были. А лучше всего их снять, что в принципе я сейчас и сделаю. Я их сниму сейчас, чтобы от греха подальше, чтобы не покоцать поршня. Они достаточно неплохие. Какие-нибудь вот круглогубцы. И вот здесь вот в поршнях есть окошечки для съемки стопорных колец. Без фанатизма, сильно не даем. Вот они, стопорные колечки. Их можно класть, то есть не бояться их попутать. То, что мы их попутаем, ничего страшного. А с другой стороны давим на палец. И вытаскиваем пальчик. То есть вытащили палец, вставляем его обратно. Устанавливать сюда стопорное кольцо, ну, на время ремонта я не советую, потому что, ну, оно имеет свою жесткость, вообще в идеале оно одноразовое. Поэтому как-то вот так. Путать поршня тоже не советую. То есть вот сняли отсюда. Я сейчас их покидаю сразу в блок, в цилиндр. Их буду закидывать. Ну и чтобы их не перепутать. То есть сняли с крайнего правого, кидаем его в крайний правый. Так, нам все равно понадобится ключ на 8, вот, гайковерт, дабы открутить корзину. Можно сразу с комплектом дисков. Ага, комплект дисков не хочет вытаскиваться. Нам мешает магнит. Что радует, то что металлические диски не посиневшие. По крайней мере, первых два. Они не синие. Это свидетельствует о том, что сцепление у него не буксовало. И с ним было все нормально. Маленькие дисочки. Даже если у него сцепление буксовало, то его поменяли вовремя. Да, конечно, есть износ. Ну, куда нам без износа? Вот такая вот втулочка далее. Тоже тяга, так сказать. А корзину уже снимали, похоже. Ну, это не мудрено. Такого двигателя. Снимаем стопорное кольцо. Точнее, отгибаем. Берем головку на 24 и откручиваем, собственно, саму корзину. Ну что, продолжим разбирать мотор. За кадром я, насколько вы помните, с той крышки. Так, сейчас камерку немножко настроим. Вот с этой крышечки, которая дальняя, выкрутил два болта, у которых были сорваны. То есть внутри шлицы от шестигранников. Вот я их наваривал и выкручивал. То есть вот, собственно, второй.
все их в утиль. Я их оставил только так, чтобы вам показать. Далее. Разобрали мы уже корзину. Надо снять магнит, чтобы снять, собственно, статор генератора. Нужно снять, собственно, ротор. Для этого у меня есть вот такой вот съемник, то есть универсальный, такая вот толстая плита. Китайский, конечно, но штука мощная. Китайская, но мощная. Так, болтики у меня есть для него. И чтобы нам не ушатать резьбу в коленвале, как вы помните, сюда болт вкручивался. И чтобы там вот такой вот есть, вот такой вот, опа, вот такой вот есть шплинт, который, не шплинт, а болт, который вкручивается и давит, собственно, на коленвал и снимает тем самым магнит. Чтобы его не ушатать резьбу, чтобы вот этот вот конус не попал в резьбу, мы туда кидаем болтик. По крайней мере, это будет безопаснее всего. Далее наживляем один болтик. Вот так вот. Он универсальный под разные диаметры. Я еще не встречал таких магнитов, не магнитов, а роторов, которые бы не снимались данным съемником. Но опять же таки, если мы смотрим тот съемник, к которому прикручивается такой, то есть который предусматривает резьбу в своей сердцевине под болты, который предусматривает такой съемник, я думаю, на мой VMAXик этот съемник будет в самый раз. Ну, это совсем другая история. Надеюсь, я в этом сезоне займусь, ну, в этой зимой займусь я своим VMAXом. Хотя, не знаю, уже работы до весны. Времени на свою технику вообще нет. Так, поправляем там внутри болтик. Закручиваем вот этот вот болт, основной, который будет толкать до упора. Все, он уперся. Все есть. Он уперся. Теперь берем пневму. Кручим на место. Надо на закручивание поставить. На слабенькое. И здесь у нас, по-моему, на 17. Да, точно на 17. При этом придерживаем ротор, чтобы он не прокручивался. Ну, у нас здесь, в принципе, не страшно. У нас уже здесь цепь слетела. Ну, чтобы лишний раз не крутился ротор. Есть. Слетел. Был такой характерный щелчок. Ротор слетел. Теперь стягиваем его. Стягивается он достаточно тяжело, потому что тут магнитное поле. Вот здесь даже клей родной. Вот, немножечко все-таки гайка туда утопилась. Ничего страшного, мы ее сейчас аккуратненько вытащим. Самое основное, резьбу не покоцать. Так. Потому что здесь вот он так сделан. Если бы мы уперлись бы... Все. Ничего здесь такого не случилось. Сейчас я вам покажу. Помялась мягкая китайская. Так. Да. Собственно, все нормально. Но на дефектовке я вам потом покажу. Никаких проблем здесь нет. Все хорошо. Так. Пневма в таких ситуациях выручает. Что бы я делал без пневмы, я не знаю. Так, далее. Теперь снимаем, собственно, сам
статор генератора. Магнит кладем болты, которые мы открутили с статора, и, собственно, все вот эти вот, все, что туда относится, чтобы не попутать, потому что они определенной жесткости, они определенной крепкости. Так, здесь мы уже болт открутили, снимаем вот эту вот шайбу, снимаем корзину. Такого детальки все. Так, корзина у нас здесь просто так не снимется. Какая огромная шайба. Даже не шайба, а втулка. Прям массивная. Вот так вот. Все-таки она снимается без снятия. Без снятия вот этих вот поддончика этого, что ли. Сейчас мы до него дойдем. Стараемся все это дело собрать в том же порядке, в котором это было, чтобы потом не попутаться. Вот эту вот всю требуху надо будет снимать. Но прежде чем туда лезть, потому что здесь какая-то металлическая заглушечка. Здесь между двух половинок, которые держат. Ну, вот она, верхняя половинка, нижняя половинка, вот там разрез виден. Здесь стоит шайба, полушайба, которая держит подшипник. Чтобы к ней добраться нормально, адекватно, надо снять шестерню масляного насоса. Да, это масляный насос. Снять, собственно, масляный насос. Хорошо, здесь доступ, все в доступе. Не надо мотор половинить или куда-то лезть вниз, когда вот он здесь. Как я понимаю, это шестеренка масляного насоса, масляный насос внизу в поддоне. Здесь опять же таки нужен какой-то хитрый съемник, которого у меня, естественно, нет такого огромного съемника. Здесь вот резьба, как мы видим, сюда накручивается большая гайка, и сюда мы давим болтом. Значит, сделаем так. Значит, мы сейчас все это дело разбираем, оставляем обгонку на коленвале. Для разборки, для располовинения двигателя нам это будет не мешать. Не будет мешать. А когда мы снимем коленвал, если, отдефектуем все это дело, если мы это будем все дальше разбирать, то отвезу коленвал к токарю, он мне изготовит на эту резьбу съемник, и будет у нас съемник. То есть только так. В колхозе здесь можно двухлапчатым схватиться, грубо говоря, съемником, но есть возможность, что мы погнем вот эти вот лепесточки. То есть вот эти вот лепестки. Если мы схватимся под шестерень, то мы можем совсем испортить обгонную муфту. Когда в ней там, например, нужно будет сейчас поменять шарики, то есть ролики обгонки, мы в итоге поменяем всю обгонку. Это мы просто испортим ее и все. Поэтому нет смысла торопиться. Она нам сейчас для съемки мешать не будет. Мы аккуратненько коленвал весь завернем.
То есть снимем все с него навесное и отвезем токарю, и токарь нам выточит сюда съемник, и все. То есть никаких проблем в этом я не вижу. Целесообразнее всего будет открутить вот эти вот болты, сначала 3 болта на 10. Снимаем вот эту шестереночку. Вот эту вот. Не знаю, видно вам, не видно. Сейчас попробую увеличить. Вот. Вот эту вот шестереночку сейчас снимаем, потому что она нам будет мешать. Болтик заодно. В любом случае нам придется откручивать. Такая вот полушайба держит. Подшипник. И вот, когда полушайбу снимаем, у нас снимается эта крышечка. Для каких она здесь целей, я хрен ее знает. Зачем она здесь нужна? Не знаю, зачем ее здесь поставили. И откручиваем болты. Здесь сверху болтики под ключ на 10. То есть все их откручиваем, которые мы видим. Они также идут снизу. Хотелось бы заметить, все болты, которые, ну не все, вот здесь вот 4 болта, которые идут сквозь коробку, они с медной шайбой. Вот так вот. А медная шайба здесь сделана для уплотнения, чтобы масло туда не било. Резиновым молоточком аккуратненько сбиваем крышку. Опять везде торчит герметик. На дне стружки нет. Это уже радует. Снимаем масляный насос, откручиваем все подряд болты. И пробуем раскрыть половинки. Здесь, естественно, есть, как всегда, упоры. То есть вот здесь вот упоры есть. Все по фэншую. Чуть-чуть подраскрыли одну половинку. Кладем. Теперь ставим мотор. Здесь вот один упор есть, чтобы раскрывать. И вот здесь еще один есть упор, чтобы раскрывать. Камера у меня сейчас жестко зафиксирована, поэтому вот так торчиками поддеваем. Но не в привалочные плоскости, а именно в упоры. То есть они здесь как раз в аккурат сделаны специально.
для этих целей, чтобы скрывать мотор. Всё. Скрываем половинку. Сразу ее аккуратненько переворачиваем, так, чтобы вкладыши не выпали у нас из своих мест. Ну, как видите, ничего сложного нет, чтобы разобрать мотор. Постарался все показать, все нюансы. Сам лично первый раз разбирал мотор от Бандоса 400-го, то есть пополам. До этого были на ремонте, там головка, цилиндропоршневая группа. Вот, но именно располовинивать мотор мне пришлось первый раз. То есть вместе с вами мы его вместе, то есть как бы и располовинили. Вот. Ну а с вами был Excellent Moto. Обязательно подписываемся на канал, ставим лайки, подписываемся в группу ВКонтакте Мотосервис Excellent Moto. Всем удачи, всем пока! You got that thing that I've been looking for, and you got a heart full of gold, and that's really turning me on. You are everything that I dreamed of. Now I can paint a picture. You are making my life much greener. Yeah. Just say you feel the way that I feel. I'm kinda sexual, so we should be sexual. Just say you feel the way that I feel. I'm feeling sexual, so we should be sexual. I'm feeling sexual.